Приготовим напиток, который избавит вас от кашля. Он готовится достаточно легко. Необходимо иметь бананы, желательно всего спелые. Я использую такие. Молоко и ваша любимая кружка. Наливаем в кружку молоко, где-то полстакана. Подогретое молоко мы с вами разделяем банановые кусочки и кладем в кружку. Перекладываем в удобную миску, достаточно глубокую, и блендером мы все это хорошо взбиваем. Переливаем в кружку, и наш напиток готов. За счет теплого молока и банана наше горло становится намного мягче, а кашель вовсе пропадает.